Сейчас будет три снаряда, а потом тишина, значит, все в моей жизни будет хорошо. И в ее тоже. Все-все будет хорошо. Лейтенанту не повезло! Стукнуло! Задерви рубаху, не надо! Ах ты! Не задело? Болит где-нибудь? Не слышу! Плохо слышу! Где-нибудь больно? Товарищ лейтенант! Плохо! Шапка. Товарищ лейтенант! Шапку да бросьте вы эти руки! Бросьте руки! Попробуйте, продуйте! Вот так вот зажмитесь и дуйте! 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 Ну! Хорошо, еще железо не получил! Нехорошо! Как следует! Вода здесь такая земляная! Просто цвет такой! Да вы пейте! Пейте! Товарищ лейтенант! А я думал, все, конец. Да это только начало. Да разве же это все, товарищ лейтенант? Ну, елки-моталки. Ничего. Что, теперь, испугался немножко, да? Теперь лет проживете, ничего. Ладно, пошли. Вы знаете, никто же не поверит, что это осколочек. Все будут думать так, моль проела. А я тоже не поверил, честное слово. Кончится война, на вдове женюсь. И бог женюсь, товарищ майор. Я недавно американский журнал видел. Интересно, как там женщина в таком виде сниматься соглашается? Брёвна скользкий, черт. А что? Найду вдову при хате и присоединюсь к ней, если смерть миную. Ну вот они и кончились, твои 20 дней без войны. И надо глядеть правде в глаза. Будет на ней еще всякое. И с тобой, и с другими. Хотя и топаем вперед, но пока что всего-навсего по Кубани. И ох, как далеко еще до Берлина. Ох, как далеко.